Сегодня те сошли с ума, они с небес спустились. Решили они сегодня всех удивить своим присутствием на земле и объединить всех своей любовью. Вот. А мы типа, просто попали на этот праздник чудо. Нам очень повезло быть сегодня свидетелями, разделять эту радость, помогать веселиться, ну, просто отрываться по полной. Водяной вышел из воды. Нашел себе я водяную. Сегодня будем обалдеть. За нептуна и богиню его родную. Супер. Я готовился три часа. Да. Сошли с ума, да? нас, Часть да, первая, да. да? Реальное продолжение, это. Да. Начинается семейная жизнь, люди. Если она начинается черно-бело, это очень плохо. А вот вот так вот, и так вот, и вот наши идут самые красивые, любимые женщины, жизнь будет самая лучшая. Вы поэтому поэтому мы идем в фонтан. Вот так Могине вот. Так. Любви и богиню охоты вместе. А, я, кстати, богиня охоты. Серик, все, ты уже потерял свой... Как она называется? Трезубец, трезубец. Я, того, я же богиня охоты, ты понимаешь, да? Купайтесь, отдыхайте, веселитесь, будьте счастливы все! Пожелать им от чистого сердца всегда оставаться такими же счастливыми. Они веселыми, веселые, позитивными. подорваны. А, да. Они вечно ржут. Они заражают этим позитивом всю толпу, где бы они ни оказались. Помимо своего позитива, их не образы, этот серик вечный, вечно своей прической. Пусть их не сумасшествие их будет всегда с ними. А И мы из-за этого будем всегда, всегда тоже, тоже с, ними, с ними. Потому что очень классно иметь в наше время таких позитивных друзей. Скажи мне, дорогая Надя, ты хочешь видеть их? Конечно. Мой милый, дорогой друг Олег, специально нарядившийся столь элегантно для этого праздника. Жду их. Не дождешься. Друзья, давайте поприветствуем для начала наших свидетелей. Я прошу тебя, Олег, никогда ты еще не ходил перед людьми в таком обличье. И я думаю, что это практически мировой подиум. Поаплодируйте свидетелям нашим. Прекрасная надежда, прекрасный Олег. Платье, заметьте, наряды выбирали в тон друг другу, так что все сегодня красиво и органично. Но теперь скажите вы, наверное, согласитесь со мной, что наши молодожены должны появиться исключительно из пены морской. И вы, наверное, видите, что этой пены так много для их появления, чтобы им было действительно здесь идти хорошо. Нигде, на всем побережье Днепра такой красоты вы не увидите. Но сейчас, дорогие друзья, мы хотим узнать, готовы ли вы увидеть самую красивую пару сегодняшнего дня и самое счастливую самую красивую пару в своей личной жизни те кто решили сегодня стать половинками друг друга здесь под палящим черкасским небом те кто решили сегодня собрать своих друзей для того чтобы для них сделать подарок подарить свои чувства свое уважение свою любовь всем присутствующим и друг другу. Последние метры отделяют нас от ребят. Второй сигнал. Мы встречаем их. Три, четыре. А. <Carwynzy> Сегодня им волны в помощь. Сегодня все звуки, песок, солнце им помощь. Они выходят. Туземец острова Гуан, друг Миклука Маклая, искусно пришвартует свое судно на мелководье. Друзья, я прошу приветствовать, они уже рядом! Анна! Афродиновна! Сергей Посейдонов! Грациозные шаги по воде нашего Сергея Посейдона. Прекрасный, очаровательный голубой тапочкой и ее не менее грациозные шаги по воде встречают их свидетели, покровители морских волосных кавалеров и надежда защитницы тюленей сейчас должны поднести к ногам своих богоподобных друзей земную обувь и переодеть их в меня Дорогие друзья, они а отказались. Бучковского. Повелеваем вам стать соучастниками церемонии соединения сердец, судеб и молекул ДНК Афродиты Сафроновой и Сергея Посейдонова. Церемонию проводит известный украинский исследователь Днепровского дна, его обитателей Жак из Кустов. Встречайте! Черкассы и мировой истории свадеб. Легендарный исследователь согласился венчать на земле два любящих сердца. Мы просим поприветствуйте очаровательный Жак из кустов! Дорогие друзья, все запланировано поведение срежиссировано. Это дизайн. Это фонарик. Его нужно выпить. Итак, плавал, купался, искал вас. Думал, найду здесь поблизости. Старался, ну под водой все русло. Не спрошлось. Глаз все тут наверху. Начнем же. Начнем? Достопочтенные рыбы, сушеные воблы и прочие дамы и господа. Сегодняшний день, 23 июня 2013 года, был избран Афродитой Сафроном Сафроновой и Посейдоном Евдокименко для того, чтобы на весь подводный, надводный, земноводный мир объявить о своих чувствах. Можно похлопать. <плодисменты> Мы, по крайней мере, устроить грандиозный праздничный шторм посреди Ясного Штиля. Э, ну, для, для всех обитателей Водного Царства. Итак, гости в связи, в этой связи Владыки Сафронова и Евдокименко обращаются сейчас ко всем вам с вопросом, одобряете ли вы их выбор, и считайте, что их дети будут красивыми. Да! Хорошо, молодцы. Продолжим. Моряки и марачки, брак не может заключаться, ибо он брак. Посему сегодня мы заключаем счастливый союз, друзья. Поэтому, если кому-либо известны причины, пусть об этом говорит как рыба. Понятно, какие причины, да? по которым что-то не что -то. Пусть говорит как-либо. Родители, нет никаких препятствий для принятия вами царица Анна и царь Сергей. Позвольте, это, затекло в глазах маска за бандера. В общем, нет никаких препятствий для принятия вами важного решения. Осталось лишь получить родительское благословение на ваш Союз, друзья. Поэтому, пожалуйста, подойдите к родителям, а родители к нам. Ну, то есть, навстречу друг другу. Так стоят, далеко не ходить. Потому что дети будут красивы. Одобряем. Верим и согласны и одобряем. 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 Отлично. Я еще постараюсь. постараюсь. Я еще постараюсь. Я думаю, вы уже старались, потому что говорят, что начинал свой карьерный рост Сергей Посейдон с должности Ихтиандра. Вот, поэтому очень хорошо продвинулся, так что старался. Старался человек. Поклонитесь над родителям. Они благословили вас, Союз. Спасибо вам, папа. И еще раз. Ну и третий, так, чтобы это посидело там. Что-то, ой, что-то было. И это случайно. Дорогие свидетели, прошу вас взять целевый камень и держать его. Перед они сидят. Олег Сергеевич. Олег, хотите сильнее. Вот этот вот большой кирпич бери. Он соленый, осторожно. Мы его с одной Марианской впадиной выковыривали. Не было. Путь, ровно путь, друзья. Говорят, что нужно человека, нужно вместе съесть пруд соли. Дамы и господа, наступил на ракушку правой ластой, чтобы левой можно было подмигивать. Я обращаюсь сначала к владычице Нет, перейду все-таки, чтобы с микрохором было. Итак, дорогая владычица Анна, согласна ли ты слезать путь соли до мозоля на языке вместе с этим симпатичным окунем? Согласна. Лежи. Лежи. Молодец. Можно да, еще вам вкусный? Отлично, <р быстро> похлопаем, похлопаем. Обычно три таких вот обещания, поэтому второе. Дорогая Анюта, согласна ли ты купаться с ним в реке жизни, даже после того, как Илья в воду э, по маленькому? Но если с ним, то согласна. Тогда лежи. лежи. Три раза лежи. Три раза лежи. До мозоли на языке нужно лезать. Да, сейчас самый такой момент для тебя скользкий. Поэтому внимательно. Согласна ли ты, о владычица, ловить и готовить для него его любимых болотных головастиков, речных ожиков и надоедливых оводов? Согласна. Тогда ближе, ближе. Поддержим, преследуем. Анна признала свое согласие жить с этим симпатичным окунем, поэтому, друзья, стрёмный момент, окунь еще не признал. Да. Внимание! Посейдон Сергей, согласен ли ты, что сегодня 23 июня 2013 года? Да. Тогда бежи! Да. Согласен ли ты, что ты сегодня женишься? Да. Тогда лежи. Вкусненько. И третий последний вопрос. Согласен ли ты, что твоя Афродита самая прекрасная на всей небесной, морской и земной тверди? Тогда лежи. Может, все вместе. Лежи, лежи, Это не просто рыба. Это влюбленная рыба. Это два влюбленных всю жизнь карася. А они мечтали попасть на свободу и провести свою жизнь в безбрежных водах нашего великого Днепра. У них любви было 24 часа. Что ты делаешь? С первой попытки нельзя так хочет. Случилось, случилось, друзья. Опа, не случилось. Опять. не. Оп. Оп. Вот, вот вот второй это Айка, правильно? Да. А, не надо его просто мы ну, отпустить его должны. Ну да. Теперь вы должны передать нашим владыкам. Да, да, да. Думаешь? Да. Дорогие владыки, можно проследовать сквозь пену к открытой воде. Их сейчас. Да. же это решение, молодцы. Давай Смотри, он, отпускает змея. он да. потряси, что будет, что Сейчас печальный момент, который с вашего позволения я хочу зачитать. Отправляю корабль плавание, принято разбивать бутылку шампанского аборт корабля. Вы это знаете, да? Но мы, обитатели морей, возмущены в гневе. Да можно сыпать в мировой океан этот мусор, нефть, пластик, сливать отходы. Поэтому сегодня мы с любовью к миру, с любовью, будем разбивать бутылкой импровизированной бутылка шампанска, запечатанный в кулечек специально, в мешочек, импровизированный, так сказать, заводик, то есть кусок железной трубы. Конечно, он будет немножко прочней Но мы уверены, что с миллионной бутылки мы разобьем О, этот заводик И он перестанет засорять мировой океан Итак, что, друзья, в добрый путь и в счастливое плавание Прошу свидетелей взять заводик Нет, свидетелей взять заводик думаю, Это делать легче с Друзья, три, Правда, друзья, Ни один осколок не попадет в море. Более того, что ж, вы объявили о своем твердом намерении жить вместе, в любви, согласия на протяжении всех дней. Возьмите, пожалуйста, обручальное кольцо, они не большое. Не возьмите их в ладони, в ладошки и приложите к сердцу. Ну, можно же Подумайте что-нибудь доброе. Чистый океан любви. Мировая свобода всем рыбам. Да, хорошо. И просто украшение, друзья. Это символ, несущий в себе силу очищения всех мировых вод. Ну, конечно, если они будут стараться. Ну, после этого месяца, друзья. Сначала они будут не до этого. Друзья, вы знаете, что когда мужчина в данной ситуации, это Посейдон, вот он обретает любовь, у него изнутри вырывается чики крик Посидор готов? Набираем воздуха и дуй! Итак, дорогие, Владыка, Анна и Посидор, объявляем вас рыбой и рыбой, в смысле мужем и женой. Целуйтесь! Вручить наконец-то те цветы, которые почти уже завяли у папы. У друзей, дорогие ребята, мы предлагаем устроить коллективную лампаду с всего места до нашего ресторана.